Привет, друзья! Сегодня я хочу рассказать историю, которая изменила всю мою жизнь. Я хочу рассказать историю своей любви, которая началась очень просто, с игры в монополию, и которая закончилась так, что до сих пор больно вспоминать. Это история о том, как я встретила в своей жизни человека, который стал для меня всем: домом, защитой, опорой. А потом в один прекрасный момент я все это потеряла. Когда я жила в Москве почти уже 3 года, моя жизнь, она более-менее наладилась. У меня была постоянная работа официальная. Я продолжала жить со своим братом в его рабочей квартире. У меня был мой круг общения, он очень узкий. Это мой брат, сестра двоюродная, которая к тому времени тоже уже приехала в Москву со своим мужем на заработки. Мы жили все вместе. И несколько друзей с работы. И на работе с одной такой коллегой моя дружба, она стала очень близкая, скажем так, доверительная. Мы очень хорошо сошлись с человеком и знали о жизни каждой очень многие моменты, о которых не знали, например, мои родители. Она переживала за меня и искренне желала мне, чтобы я в своей жизни встретила человека, мужчину, с которым бы мне было бы хорошо. И, как она считала, в ее окружении был такой человек, и это был лучший друг ее мужа. И на протяжении 2 лет нашего с ней общения она предлагала мне познакомиться с ним, рассказала практически всю его жизнь, начиная с детского сада, какой он замечательный, добрый человек, и что нам обязательно нужно познакомиться. Я отказывалась от этого знакомства, потому что на тот момент я еще продолжала жить в таком неком страхе и опасении в плане общения с мужчинами и из-за своего прошлого неудачного опыта. И мне это знакомство не совсем нужно было. И тем более еще останавливал тот факт, что я знала, что этот мужчина, с которым мне предлагали познакомиться, что он москвич. И моя подруга считала, что это знакомство с ним решит очень много проблем в моей жизни. И первое, наверное, это касаемо места моего проживания, потому что она знала условия, в которых я живу, и думала, вот это очень хороший вариант, и многие приезжие девочки бы, наверное, уцепились бы руками и ногами за это предложение, но мне оно было не очень интересно, потому что за 3 года своего пребывания в Москве я очень много встречалась с такими стереотипами, когда москвичи высказывают свое мнение в отношении приезжих девочек и считают, что все они едут в Москву с одной целью, чтобы найти мужчину, как любят говорить, захомутать его и женить на себе, и побыстрее прописаться в его квартиру. И мне такие высказывания не очень приятно были, и не хотелось, чтобы когда-нибудь я услышала свой адрес такое. Поэтому я сторонилась каких-то знакомств и общения с мужчинами, которые были москвичами, скажем так. И несмотря на все мои попытки отказные, скажем так, на ее предложение познакомиться с этим мужчиной, нас все-таки судьба свела с этим человеком и познакомила. Вначале
В начале 2007 года, это был январь месяц, после работы мы с моей подругой договорились, что пойдем на крестный ход, потому что в этот день как раз было крещение. И я с утра уже как бы подготовилась к этому, оделась потеплее, чтобы не замерзнуть на улице. А моя подруга уже решила присоединиться ко мне в последний момент, потому что у нее там ее муж собирался у них дома посидеть со своими ребятами, вот, друзьями. Ей как бы не совсем хотелось быть в этой компании, потому что, ну, что она там одна среди мужчин будет делать. И как бы решила пойти со мной. Мы пришли к ней домой, чтобы она могла потеплее одеться и чтобы мы могли дальше двигаться. И когда мы вошли в ее квартиру, зашли в коридор, мы увидели, что на нас из кухни в коридор смотрят две пары глаз. Для нее они были все знакомы, для меня только одна пара — это глаза ее мужа. Второго мужчину, который сидел рядом с ним, я знала только по фотографиям, сразу поняла, кто это, что это тот человек, с кем, в принципе, меня моя подруга пыталась познакомить. Она пошла переодеваться, я продолжала стоять в коридоре. Мы парой слов перекинулись с ее мужем. Он спросил, как прошел день, как на работе дела. Я коротко, вежливо ответила, и стояла как стеснительно смотрела в пол, вот, и ждала свою подругу. Когда она пришла, стала уже обуваться, мы собирались выходить, ее муж сказал: девчонки, ну что вы пойдете на улицу мерзнуть, оставайтесь с нами, давайте вместе посидим. У них там тоже немножко планы изменились, и ребята, которые должны были подъехать, у них не смогли, они как бы вдвоем сидели, им было скучно, им хотелось компании. И они предложили нам составить эту компанию. Моя подруга не совсем горела желанием идти на улицу мерзнуть и предложила остаться. Я согласилась, и мы зашли на кухню, присели и стали, нас представили, познакомили, и мы продолжили наше знакомство за игрой в монополию. Мы проиграли до глубокой ночи. Было очень весело, интересно. Я впервые играла в монополию в этот день. И весь вечер оказался на удивление очень милым, теплым и дружелюбным. И когда наступил момент прощания, нужно было уже собираться по домам, расходиться. Мой новый знакомый, его звали Сергей, стал прощаться со мной и задал мне вопрос, увидимся ли мы еще. На тот момент я ему ничего не ответила, потому что сама для себя еще не понимала вообще, зачем этот следующий раз и к чему это все. Потому что каких-то отношений мне не хотелось на тот момент. Я ничего не ответила. Мы разошлись, и скажу честно, мое первое впечатление о нем как о мужчине, вот образе мужчины, было не совсем, скажем так, хорошее, потому что у него была необычная прическа, как бы непривычная для меня. В моем прежнем мире мужчины всегда были коротко подстрижены, а у него на тот момент его жизни были длинные волосы, которые завязаны были в хвост, одет. В тот вечер он был в черную одежду, на груди огромный череп, на руках цепи. И в целом как бы образ, вот этот весь его образ, он был мне чужд, незнаком и очень далек. Во время нашего общения я поняла, что человек любит мотоциклы, любит слушать тяжелый рок. Вся эта тематика ему очень нравится. И весь его образ, он идет оттуда. И
где-то на подсознательном уровне меня, мне этот образ, он, а, скажем так, отталкивал и был непривычен. Поэтому у меня какое-то, ну, было первое впечатление, что нет, это человек вообще не мой, и не стоит дальше вообще искать какого-то продолжения. Прошла неделя, после этого знакомства мы больше не общались, и в один вечер мне звонит моя подруга и говорит, что Князище, это прозвище Сергея, с которым я познакомилась, а, предлагает встретиться, пойти в боулинг поиграть, как бы всей нашей компании, которая была, ну, наш первый вечер знакомства. Я долго отнекивалась, говорила: нет, я не хочу, не пойду. Вот, но она все-таки меня уговорила, но с тем условием, что я приду туда не одна, что я приду со своей двоюродной сестрой, которая жила с нами на квартире, и с ее мужем, чтобы у нас, ну, была бы побольше компания. Когда мы все вместе встретились возле боулинга и стояли в очереди, чтобы пропустили туда, в это заведение, мы стояли, познакомились, общались, смеялись. И через 15 минут уже было такое ощущение, что все мы друг друга знаем очень-очень давно. И, ну, была очень такая дружеская атмосфера. Мы поиграли в боулинг, было очень весело, смешно, забавно. И после окончания вечера Сергей предложил проводить меня домой. Мы ехали долго в метро, от метро добирались еще транспортом наземным. И когда мы подошли к подъезду, он спросил: можно я тебя завтра после работы встречу? Я ему сказала нет. Не знаю почему, хотя, ну, было очень приятное такое, уже совершенно другое чувство, не такое, как первый день нашего знакомства. Больше доверия к этому человеку стало, но сказала нет. И на следующий день после работы, когда я закончила смену, вышла на улицу и шла на остановку трамвайную, проходя мимо машины, увидела, что кто-то, какой-то мужчина вылез из нее, стоит с цветами. Там было темно, и я не совсем поняла, кто это. Потом услышала свое имя, обернулась и увидела, поняла, что это Сергей, с которым мы ходили вчера в боулинг.